І у нас у гостях Леся Ковальчук, психолог, автор семінарів, тренінгів та майстер-класів, розробила власну методику розвитку емоційного інтелекту у дітей від 3 до 10 років. Загальний стаж практики більше років. Рокер. Доброго ранку, Леси. Доброе утро. Действительно, тема очень актуальна, тема страшная, с одной стороны. С другой стороны, мы, в принципе, можем обезопасить своих детей, если да. мы будем в контакте с ними. Сейчас говорю о родителях. Как родителям, в первую очередь, уберечь ребенка от опасности? В первую очередь, вначале нужно создавать доверительные отношения между детьми и родителями. То есть... Начинать нужно на своем собственном примере рассказывать ребенку о том, что происходит у тебя в жизни угу. и таким образом формировать зону доверия, когда ребенку захочется тоже рассказывать родителю о том, что в его жизни происходит. Родитель должен знать, чем живет его ребенок. Это в первую очередь. Вторую. ребенка нужно информировать. Ничего угу. лучше мы пока не придумывали с самого маленького возраста и даже если речь идет о подростке, который якобы уже взрослый и самостоятельный, нужно ребенку давать информацию. О о том, что на свете есть не только добрые люди. Люди бывают разные. И разные бывают случаи. И как нужно вести себя ребенку в случае опасности? О том, что нужно обязательно просить помощи. Нужно не стесняться себя спасать, не, не стесняться себя защищать, не стесняться Обращаться к другим людям и донести до детей одну очень важную информацию о том, что взрослому нормальному человеку от ребенка в принципе ничего не нужно. Ну вот хорошо. А э, ситуация с нашим героем. Он обиделся на маму. Видимо, наставление не работают. Как правильно рассказывать ребенку? Потому что ну вот правда скорее всего контакта-то не было с родителями. Раз ребенок ушел и потом вернулся через полгода. Ну, в, в этом случае, конечно, все закончилось хорошо. И в данном случае ребенок просто хотел, наверное, напугать своих родителей своим уходом, да? Это была такая просто эмоциональная реакция на какой-то конфликт между мамой и ребенком. А мы рассматриваем более страшные случаи, когда детей действительно воруют или когда дети пропадают без вести и совершенно неизвестно, что с ними происходит. В случае первом, да, да. с ребенком нужно все время контактировать, все время нужно разговаривать, все время нужно объяснять или спрашивать у него, что в его жизни происходит. Собственный пример. Можно задавать? Это пример, будет конечно. правильно, когда я буду постоянно смотреть в глазок и закрывать дверь, даже если я выхожу, например, из дома на 5 минут? Но ребенку нужно объяснить, что ему нужно делать да, в случае, когда сделать? вы оставляете его одного дома. Да, что можно, что нельзя. Эти правила нужно давать с самого раннего детства. Ребенку нужно объяснить, что ему делать, когда он оказывается один на улице. Им нужно объяснить, что ему можно, что нельзя. Например, Мне кажется, очень одному ходить какие-то дальние... Как это делать? Вот что, например, угу. ребенок останется вот дома уже в пятницу начинаются каникулы. Ребенок остается дома. Ну вот собственно, как подготовить ребенка, учить с ним адрес. Очень многие дети не знают собственно адреса. Учить номер телефона. Да, да, говорить да, да. о том, с какими знакомыми можно общаться, с какими незнакомыми там нельзя общаться. Ну вот что говорить? Какие простым, ли, вот, примеры? Простым, обыкновенным языком давать ему инструкции инструкции о том, как себя вести в тех или иных ситуациях. Эти ситуации можно проговаривать, их можно моделировать, но только моделировать их нужно нейтральным тоном. То есть ребенка нельзя ни в коем случае запугивать и таким образом делать из него жертву, чтобы он постоянно боялся и таким образом привлекал к себе такие ситуации. И ни в коем случае нельзя обесценивать, угу. действительно это в мире есть. Ему нужно проигрывать разные варианты или на примере других детей или других родителей, как это могло бы быть или что помогло другому ребенку в подобной ситуации. Например. Например, в интернете сейчас набрала популярность информация опыт одной мамы, которая рассказывала о том, что между ребенком и мамой было слово пароль. Да? И благодаря этому слову жизнь ребенка, скорее всего, была спасена. Мы тоже можем воспользоваться этим опытом. Почему нет? Почему не придумать такое слово или какую-то кодовую фразу, благодаря которому ребенок будет знать? к нему обращаются взрослые. Действительно, это родственник, это знакомый, или э, это действительно человек, который хочет нанести какой-то вред ребенку. И еще раз хочу донести информацию. Взрослым людям от детей ничего не нужно. Ну, вы сказали о том, что в интернете появилась эта популярная информация, действительно, угу. по поводу этого совета с словом-паролем. Давайте сейчас посмотрим сюжет об интернет-безопасности, потому что наши дети уже там, с 3-4 лет разбираются в интернете, могут качать себе приложения, детские игры. И в интернете тоже много чего Опасно просходить. Давайте посмотрим сюжет. Сторінки для дорослих, онлайн-переслідування та цькування з боку однолітків, шахраї, які палюють на кредитну картку батьків, а найнебезпечніші суїцидальні групи. Це все загрожує вашій дитині в інтернеті. Розпізнати останнє важко. Групи в соцмережах, які закликають вкоротити собі віку, постійно змінюються зовні. Проте, інтернет фахівці відокремили певні особливості. У назвах таких груп присутні слова кит або метелик. Оформлюються такі сторінки здебільшого похмурими аватарками, свічками, хрестиками, тематикою потойбіччя. Пам'ятайте, важливо знати, з ким і як у соцмережах спілкується ваша дитина, і які запити робить у пошуковій системі. Фахівці радять стати другом для дитини, реальним і віртуальним. Подружіться з нею в соцмережах і щодня ретельно відстежуйте інтернет спілкування дитини. Это ну, уже про бич дорослых детей, да, то да, по да, которые я прозвучали согласна. Только что. да, я согласна. И, знаете, общий фон жизни у семьи должен быть положительный и на жизнь настроен. Потому что если в семье звучат такие фразы ⁇ все кончено, все пропало, нас ничего хорошего не ждет ⁇ то, естественно, общее состояние эмоционального ребенка, который находится в такой атмосфере, подталкивает к тому, чтобы эту информацию находить и подтверждать. Поэтому родители, опять-таки, должны своим примером, образом своей жизни, заложить у ребенка жизнелюбие. Да, интерес к жизни, прежде всего, потому что э, сайты смерти, они действительно есть. И, наверное, они будут менять свою форму. Да, наверное, как некая субкультура, которая привлекает внимание подростков, или привлекает внимание тех детей, которым э, скучно, которым хочется присоединиться mm -hmm. к чему-то большему. Mm -hmm. Пускай они присоединяются к чему-то большему посредством интересов, которые дарят ему родители. Повертаючись до безпеки наших малих з такі канікули, хотілося розповісти про дуже класний гаджет, який дійсно може допомогти. Є в моїх знайомих такий. Це годинник дитячий, за допомогою якого можна зателефонувати своїм батькам. Там вставляється сім-карта, звичайно. малий натискає на кнопку і викликає своїх батьків. Так само на телефоні у батьків, наприклад, є додаток, який може по-перше відслідкувати, де знаходиться зараз годинники, де знаходиться його його дитина, а також може навіть класна функція. Ти можеш натиснути, і годинник сам вмикається, і прослухати, що відбувається зараз mm -hmm. відповідно ну, з твоєю дитиною. Тобто абсолютно класна річ, безпечна ціна, я не пам'ятаю, щось в районі двох тисяч гривень, але, в принципі, мова йде про все-таки майже мобільний телефон, але дитячий для безпеки наших малих. Не зупинитись справді, про безпеку, коли говоримо особливо про дітей. Хочеться якомога більше до вас донести. і Сподіваюся, ви почули багато порад. Ми ну, хочеться сказати, якщо ваші діти зовсім маленькі, починайте з ними, наприклад, вчити як віршики адресу, вчити номер телефону, розповідайте про людей, яким можна довіряти, з якими можна спілкуватися. Шукайте гаджети. Можливі ну і дякуємо нашій, нашому експерту Лесі Ковальчук, психолог яка відповідала на наше запитання. Сніданок триває.